Доброго времени суток! В эфире национального канала программа «Проспект Весна», где всегда тепло и солнечно. Людей, которых вы увидите сегодня в нашей студии, можно отнести, пожалуй, к той категории, которые живут и дышат своей мечтой. Одних тянет покорять горные вершины, другие считают, что их призвание – это нести красоту в массы. Здравствуйте, мы начинаем! И в начале нашей программы уже традиционно мы узнаем об интересных событиях, которые произошли в эти дни в нашей республике. И первое такое событие, о первом таком событии я бы хотела рассказать. 15 крупных и плодоносных гроздьев винограда выросло в селе Намцы. У хозяйки экзотической ягоды Евдокии, как оказалось, отлично растет не только виноград. Это большой цветочный сад у Евдокии, который цветет прямо посреди зимы. В эти дни в Якутске также прошел флешмоб «Спаси жизнь», в котором приняли участие автомобилисты. Это 93 машины. Участниками акции стали все те, кто неравнодушен к людям, которым необходима пересадка костного мозга в Якутии. А это 300 детей, которым нужны доноры, чтобы жить. Напомню, что чтобы стать потенциальным донором, необходимо подойти с паспортом сегодня и завтра на станцию переливания крови. Организатор акции является вот эта девушка, которую вы видите на своих экранах, Мария Садовникова. Поэтому у каждого из нас есть шанс подарить жизнь всем больным людям. Видео с играющими детьми, наверняка тоже вы видели это видео, которое облетело весь интернет. На детской площадке в огромной луже в Якутске играли дети. Видео даже попало на Первый канал в программу «Вечерний Ургант». Блогер Алексей Собакин, заснявший видео, на днях выпустил видеоролик, в котором все подробно рассказано о всей этой истории. Давайте посмотрим. В этом городе так много историй, и самый топ-топ — это мои блоги. Все началось случайно, ребятишек заснял отчаянных. Играет в луже, и это очень печально. Власть на суше и катается на крузаках, пока рабочий огибает лужи в сапогах. Когда вы на курортах, мы на работе ночью и днем. Залетайте в гости на чай, познакомиться с нашим жильем. Мой братишка Ургант, авторитет на Первом канале, а в Твиттере крышует Алексей Навальный. Если этого не хватит, позвоню я Вове. Нагибает чиновников опасный блогер. Опасный блогер, опасный блогер. И самый топ-топ — это мои влоги. Опасный блогер, опасный блогер. И самый топ-топ — это мои влоги. Опасный блогер, опасный блогер, опасные блоги, но выходит раз в полгода. Мая все якутские скалолазы, наконец, после долгой зимы снова ощутили скалы в местности Еланка. Это место стало традиционным для всех любителей и профессионалов скалолазания. И сегодня в нашей студии я рада вам представить Сахаяну и Альберта Тимофеевых, членов Федерации альпинизма и скалолазания Республики Саха-Якутия. Можно их назвать семьей, четой, которая занимается этим видом спорта. Здравствуйте. Здравствуйте. Сахаяна, здравствуйте, Альберт. Ну как прошло открытие сезона? Холодно, не холодно? Ну, знаете, после 6 месяцев холода на Майск просто как бы возвращаешься в второй дом, где уже в течение 6 и больше лет мы туда ходим и всегда открываем сезон. Мы редко пропускаем это занятие, поэтому очень здорово прошло.
Мгм. Вот. Сколько человек было? Так, ну, у нас уже количество с года в год растет, да? Было 36 человек, ну, взрослых, и 18 еще детей, школьников. Так. Ага. Ну, как Вот. вас встретила природа? Ну, Ну, родные места вообще так. просто, как бы, мы с года в год туда ходим, но нам это место не надоедает, мы это место очень сильно любим, природу сохраняем также, вот. Просто ощущение того, там, получаем определенную энергетику. после зимы. Каждый год по-разному, всегда. Да, Но это место стало родным. да, Да, родным уже. для нас. Да. Вторым домом, Да. можно Дом. сказать. Ага. Как давно вы занимаетесь скалолазанием? Вот. Ну, Вы вместе пришли в этот вид спорта или по отдельности? Как все было? ну, знаете, вначале я когда учился в Питере, начал заниматься скалолазанием, там очень сильно развито. А когда я приехал сюда, когда я познакомился со своей любимой, то я ее тоже взял. Почему? Потому что скалолазание это не только мужской вид спорта, это и женский вид спорта тоже. Это семейный вид. Да, и можно сказать, потом это станет семейным видом спорта, где в дальнейшем вы своих детей можете брать в поход и одновременно лазать. Вы страхуете ее, ребенка, вы советуетесь, вы вместе как бы занимаетесь. Даже зимой на скалодроме также можно вместе заниматься. Так. А с моей стороны я всегда там видела фотографии, картинки, где люди лазают, и думала, о, наверное, очень прикольно. И когда мой муж мне предложил, я, конечно, с удовольствием согласилась и полюбила этот вид спорта. Ну, мне известно, что у вас есть ребенок маленький, который тоже в этой среде растет. Да, Да? ей 5 лет, и она вот в этом году начала активно заниматься, а в походы берем мы с 1,5 лет. Мгм. Конечно, она у Ничего нас- себе. А сейчас ей сколько? 5. 5. Да. Да. Ничего себе. Она, получается, я думаю, она самый счастливый ребенок, потому что как бы мама, папа всегда рядом. Даже когда мы уходим на тренировки, Всегда да, её всегда ее берем. С собой. Практически Да. внимание и ей, и самим. То есть, Ну, мы ее особо не принуждаем, не заставляем. Ей самой хочется, она это делает. Мгм. Так вот. Ну, вообще, есть ли какой-то определенный возраст, в котором можно начать заниматься скалолазанием, или без ограничений возрастных? ну, если честно, мы считаем, что нет этого ограничения. Мгм. Вот так вот. И может любой желающий, в принципе, прийти на скалодром, попробовать себя, а потом поехать с нами на Иланку, на настоящий скал. Вот так вот. Мгм. Детей Ну, мы, а так желательно, конечно, осознанный возраст. да. В школе занимаются дети с скольки? Ну, у С нас в 12. школах есть, во второй школе ведутся занятия по скалолазанию, ведет его Олег Викторович. Вот он 12 лет, в принципе, проводит тренировки школьников. Так, вот, Мгм. здорово. Ну, Вот, наверняка. Да, почему? Потому что скалолазание стало уже олимпийским видом спорта. Поэтому Да. как бы, потребность есть, чтобы детей с детства приучать. И я думаю, в дальнейшем потом станут хорошие результаты получат. Мгм. Так. Ну вот Сахаяна правильно подчеркнула, что уже осознанно нужно подходить к этому, да? Да. Но даже если человек хочет, наверняка есть такая преграда, как страх. Все равно вот встать перед скалой, страшно забраться наверх. Ну, Как с этим конечно, бороться? страх, он всегда есть в любом виде спорта, да. И, если честно, я очень боялась высоты, выше вытянутой руки не могла подняться. А сейчас я переборола свой страх, сейчас могу у края спокойно стоять, наслаждаться высотой и так далее. Так что это не преграда. Главное работать над собой. Да. Ну, вообще, кто боится, да, на самом деле, то для этого есть скалодромы, где там все безопасно, вы можете как бы прийти, попробовать себя вначале на маленьких этапах, там все страховка есть, самовязки есть, но там Вам все всё полностью объяснят, безопасно, да. покажут. Объяснят и покажут. А если вы уже начинаете преодолевать свой страх, то ради бога, поедем на Иланку, полазим вместе. Вот так вот. Я вас буду страховать, мы вас будем обучать, поэтому мы вас не бросим. В принципе. Мгм. Но для тех, кто хочет заняться скалолазанием, должны иметь определенную экипировку, да? Я вижу, что вы с собой тоже принесли. Самое главное, наверняка, это шлем, да? Да, ну, в первую очередь, конечно, мы должны быть защищенными. Вот. Для этого у нас есть спортивная каска, скалолазная, тоже как бы альпинистская. Мы его на голову одеваем. И также у нас есть спортивные обвязки. Это вот такие вот пояса, можно их назвать. Ну, они обдеваются на пояс, охватывают ноги и страхуются вот здесь, веревка завязывается. Крепление. Да, крепление. Мгм.
Карабины дополнительные для того, чтобы использовать, ну, скалолазных они используются, одним словом, страховка. И спусковое устройство, страховочно-спусковое устройство. Так, это все вот вместе продается, да? Да, это все Комплектом? продажи есть, как бы сейчас магазинов очень много стало, пока в к Якутске сожалению, нету, но да, у нас интернет и есть. продажи очень удобно, доступно делается. Мы всегда заказываем. Да. Ага. И И- специальная обувь? Да, и обувь, конечно. Она немножко грязная, но вообще как бы видно, что я профессионал, занимаюсь. Вот. Это скальные туфли, они в них намного удобнее лазать Сколько на эти скалах. туфли прошли, да? Да, сколько туфли эти прошли испытания, ну вот. Купив в нем, лазать просто комфортно на самом деле. Так, то есть, Ага, а кататься. подошва там какая-то специальная, Подошва да? черная, полностью резина, это как Ага. бы для трения. Это специальная Чтобы не резина скользила, для наверное. Да, не скальных. скользила, то есть шероховастая поверхность там. Вот. Ну и мешок магнезии, как бы, тоже руки не потели. Примерно это все стоит, я бы сказал, от 9 тысяч просто-напросто. То есть это как бы может позволить человек среднестатистический приобрести. Конечно, А если скалы, человек они хочет. бесплатные? как Да, бы, скалы они бесплатные, вы Иди, лазайте и все такое. Да, ради бога. Ну, ребята, известно уже всем, да, многим, я бы сказала, о фестивале Иланка, который проходит ежегодно, да, в местности Иланка, соответственно, Да. куда собираются и любители, и профессионалы, и даже дети, да. В прошлом году он достаточно масштабно прошел, расскажите. Да. В этом году. В прошлом году мы не ожидали такого наплыва людей. Да. Было 162 участника, 50 организаторов. Вот так вот. А в этом году как бы это событие тоже планируется, тем более в этом году 70 лет российскому скалолазанию. Да. Да, юбилейный год, кстати, Да, в этом году. юбилейный год. Мгм. Ну, скалолазание, фестиваль, он прошел просто мега круто, очень позитивно. Все участники, организаторы были довольны. Вот, Да. нас, по-моему, там хвалили, потому что трудно провести фестиваль 150 километров от города Якутска, где нет населенного пункта рядом, где нет электричества и так далее. И нужно было все это еще обеспечить для участников еду, какие-то организационные моментами. Но мы с друзьями, спасибо большое им, и с федерацией провели фестиваль. Для чего? Для популяризации скалолазания, потому что он в Это все Якутске, на да, инициативе, да. да, в Якутске он пока только развивается. В этом году он пройдет также в августе, да? Да, Да, также в августе. Все приглашаются. Да, мы всех, в принципе, приглашаем, приходите в августе. Зрители. Да, телезрители. Можете просто. Ну, в июле уже пойдет реклама, Да. поэтому приглашаем всех телезрителей. Огромное спасибо, что пришли к нам сегодня в студию. Удачи вам, успехов на скалах. Ну а у нас Спасибо, впереди что небольшая реклама. Здравствуйте, мы находимся на проспекте Весна. Меня зовут Катерина Винокурова. В июле прошлого года в Якутске был создан проект «Перезагрузка». За это время успешно завершилось целых 4 сезона. В проекте принимают участие девушки, которые хотят не просто скинуть лишний вес, но и измениться внутренне. Сегодня наша студия озарена красотой. Это участницы, это тренер, это партнеры и автор, конечно же, данного проекта Анастасия Пахомова. Здравствуйте, Настя. Расскажите нам, как появилась, как зарождалась идея по созданию вот этого проекта? Чем вы были вдохновлены? Ну, как меня уже представили, меня зовут Анастасия Пахомова. Я консультант по питанию, тренер и визажист, стилист, мамочка маленькой принцессы Эвелины. Моя хорошая знакомая в прошлом году сказала то, что она уже который год хочет похудеть, но никак не может достичь желаемого результата, и она потеряла вообще смысл, силы иссякли из-за того, что она все время пробует всякие разные методы, но никак у нее не получается. И потому я приняла решение со своей командой создать проект «Перезагрузка». Мой Тимур, мы с ним работали еще 3 года назад в салоне.
Он был стилистом, я визажистом, и решили создать такой проект, как по каналу ТНТ «Перезагрузка», но в целом сделать акцент на внутренний мир женщин. То есть не только похудеть, но и восполнить свою лунную энергию, передавать людям не только красоту, но и любовь, внимание. Все это раскрывается у нас в проекте. Ну, кто в вашей команде, помимо тебя и Тимура? В нашей команде тренер по йоге Майя Амосова, молодая мама, Так. консультант по питанию Полина, которая в 3-м сезоне уже сама победила. И, конечно же, с нами работает и сотрудничает лучшие салоны красоты города Якутска, спа. Людям очень интересно, и они тянутся к красоте и сами находят нас. Майя, ну, вы тренер по йоге, да? Нам также известно, что вы и участница одного из сезонов перезагрузки, да? Почему вы остались? Скажите нам. Я осталась, чтобы помочь девочкам также раскрыться изнутри. Этому способствует очень хорошо йога. Поэтому мы выбрали организаторы направления йога и решили девочкам помогать раскрываться духовно. Так. Но насколько вот вас изменил проект? Меня он изменил на 180 градусов. Что изменилось? Я изменилась изнутри. Если сравнить меня до проекта 1-го сезона и сейчас, это 2 разных человека. Вот. Насколько, вот не секрет, мы на фотографиях видели, что вы очень похудели, да? Сколько килограмм скинули, если не секрет? Я в 1-м проекте заняла 2-е место и скинула 22 килограмма. Ух ты, ничего себе. Ага. И это йога и только правильное питание или что-то еще? Йога и сбалансированное питание, конечно же. Сейчас у меня семья тоже сбалансированно питается, и мои детишки тоже придерживаются с маленьких лет сбалансированного питания. Как здорово. Я их этому приучаю, чтобы они выросли здоровыми и крепкими. То есть и муж, и дети все придерживаются. И муж, и дети. И так намного легче, да? Конечно, и экономичнее. Здорово. Полина, вы в 3-м сезоне стали победительницей. Каковы ваши впечатления? Поделитесь. Ой, я, в общем, домохозяйка, мама 3 детей замечательных. 2 старших, они взрослые уже студенты, да? И младший 1,5 годика. Ничего себе, у вас Да, уже у студенты, меня. дети. Ага, так. Так, и пришла на проект совсем уже никакие диеты не помогали. есть отчаянно, да, пришли? Уже не знала, как прийти, как сказать, ну, Не знали, как похудеть, быть да, в хорошей форме, да? самочувствие уже, да, совсем не то было. Ну и уже пришла в проект, скинула на проекте, во время проекта 12 килограмм. Вот, конечно, тоже поменялась на 180 градусов. И также вся семья тоже питается сбалансированно, правильно. И очень все довольны. Но вы также являетесь и одним из организаторов, да? Да, Организатором 4-го сезона. Да, я тоже организатор 4-го сезона, а также помогаю уже своим нашим подругам, клиенткам, нашим девочкам, да, тоже изменить, помочь. Ну, рядом с вами сидит Елена Скрыбыкина, победительница последнего сезона. Вы тоже изменились на 180 градусов, да? Да, я хотела бы сказать, что данный проект, он помогает именно женщинам не только внешне измениться, да, но измениться душевно, что ли. Внутренне, да? Внутренне, да.
Я пришла на этот проект по приглашению моей подруги Полины. И нет ни дня, чтобы я об этом пожалела. Здесь на проекте организаторы очень хорошо продумали все до мелочей. Здесь, как уже говорили, присутствует и йога, которая тоже помогает очень измениться внутренне. В общем, здесь такая атмосфера, что уходить не хочется. Хочется прямо что-то для себя познавать каждый раз что-то новое. Человек здесь раскрывается. И я хотела бы поблагодарить организаторов в лице Насти Пахомовой, Майи Амосовой, Полины Бандеровой, да, и хотела бы еще поблагодарить наших спонсоров. Это меховой салон «Времена года». И хотела бы, в общем, сказать всем участницам тоже огромное спасибо за участие и за терпение. Рядом со мной сидит Анна Шано, которая заняла в последнем сезоне 2-е место. Разница была, кстати, всего в 1 голос, да? Да, вы не представляете, было даже как-то обидно, да, за себя, за то, что я, ну, как бы до конца не доработала. Я такой азартный человек, да, человек, который добивается, ну, как бы поставленной цели. И, ну, на самом деле, каждый получил свой результат, индивидуальный результат, и каждый из нас является уже победителем. Ну, а вы расскажете о себе? Вы тоже мама детей? Нет, у меня нет семьи, пока, да, я свободна, скажем так, в свободном плавании, и я пришла на проект по йоге. Я искала йогу, выбирала, и тут, ну, йога сама нашла меня. То есть, когда мы чего-то хотим, это все равно к нам приходит. Конечно. Не сразу, может быть, но через какое-то время. Йога пришла к вам в лице Майи. В лице Полины. В лице Полины. Да, с Полиной мы хорошие подруги. Я узнала через нее и решила, почему бы и нет, почему бы не участвовать. Здорово. Ну, а вы насколько поменялись изнутри? Изнутри. Ну, конечно же, у меня тоже есть свой результат, да, в объемах, в сантиметрах. И я нашла новых друзей, новое общение, скажем так, да. Вообще, я считаю, что проект помогает не только избавиться от лишних килограммов, также он помогает избавиться от лишнего груза. По жизни мы идем, и с нами происходят и радостные события в жизни, и не очень радостные, да, события в жизни. И если мы не умеем отпускать ситуацию, это как груз лишний висит на наших хрупких женских плечах, да, и это не дает нам идти дальше. Проект тоже в том числе очень помогает. Спасибо, Анна. Также в нашей студии находится Ангелина Матейчик и Тимур Ефремов, да, без которых этот проект тоже бы не состоялся, да? Ангелина у нас директор салона красоты. Вот что вы преподнесли в качестве подарка, да? Ну, знаете, хочу, конечно, сказать, что самое важное, да, для меня. Я давным-давно задумывалась, и у некоторых своих знакомых даже спрашивала, почему у нас в Якутске нет такого проекта «Перезагрузка». Да? И когда я увидела и услышала об Анастасии и об ее идее, конечно же, мне это стало интересно. Почему бы нет? Ведь в любом случае данный проект, он должен сотрудничать с салонами красоты, потому что все-таки красота идет и изнутри, и внешне. Вот, поэтому мы, конечно же, сплотились, и я думаю, что пойдем дальше, и на этом мы не остановимся, наш проект будет развиваться. Вот, конечно же, мы предоставили подарок нашей девушке, которая победила, 20 тысяч рублей на наши услуги. Мы предоставили косметологические услуги, парикмахерские услуги и много всего Все, чтобы выглядеть истинной, красивой женщиной. Тимур, а как вы пришли к сотрудничеству? Загорелись идеей Насти наверняка? Чтобы загореться, так сказать, ну, не было такого, чтобы я загорелся, потому что, в принципе, это вроде как бы уже заезженная такая, проезженная такая, так сказать, тема, которая изрядно поднимается во многих странах, во многих телевизионных каналах.
И, в принципе, ну что тут нового, я подумал. А в тот же момент, как вот все говорили о том, что сами не могут справиться с тем, чтобы похудеть в комплексе, это как занятие с тренером получается. Вот, ну и в конце концов приходит в последнем ко мне. Спасибо, уважаемые гости. Мы ждем нового проекта «Перезагрузка».